Базирующаяся в США газета New York Times сообщила, что пустыня Гоби в оккупированном Восточном Туркестане, где Китай провел свое первое ядерное испытание в 1964 году, готовится к ядерным испытаниям на полигоне Лоп-Нур. Согласно сообщению газеты, правительство США и независимые эксперты утверждают, что оккупационный Китай уже много лет проводит некоторые исследования на полигоне Лоп-Нур, а на спутниковых снимках, полученных в последние годы, утверждается, что на объекте были пробурены новые скважины и проведены некоторые другие работы по инфраструктуре и настройке, которые могут быть использованы в ядерных исследованиях. Работы, о которых идет речь на полигоне Лоп-Нур в оккупированном Китаем Восточном Туркестане, были впервые замечены доктором Ренни Бобишаром, бывшим аналитиком Национального агентства геопространственной разведки Министерства обороны США. Компания Бобиарс, которая проводит исследования по ядерным программам пекинской администрации, отметила, что в период с 2017 по 2022 год на полигоне Лоп-Нур были построены скважины на глубине более 500 метров, новые дороги, линии электропередач и некоторые здания, которые видно на снимках, полученных с гражданских спутников. Требуя более решительных и практических мер против нарушений прав человека китайским правительством, 20 декабря был принят законопроект о борьбе с нарушениями прав человека, совместно представленный членами Сената США Гэри Питерсом и Синтией Ламис. Согласно информации на официальных сайтах сенаторов, законопроект направлен против американского бизнес-сектора. Он также служит ресурсом для Министерства торговли США, чтобы направлять бизнес-сектор при выборе бизнес-объектов. В законопроекте говорится, что некоторые товары, экспортируемые американским бизнес-сектором, были непосредственно использованы при массовых убийствах уйгуров в Китае, в то время как другие были вовлечены в принудительный труд и нарушение прав человека. Если законопроект станет законом, он запретит предприятиям такой экспорт в Китай. Омар Канат, директор проекта по правам уйгуров, приветствовал этот законопроект. Президент Турецкой Республики выпустил письменное уведомление для муфтиев 81 провинции по всей Турции, предписывая им включить Восточный Туркестан и Газу в турецкую молитву, которая будет читаться после второй проповеди во всех мечетях по пятницам до дальнейшего уведомления. На востоке Казахстана состоялась церемония открытия строительства новой железнодорожной магистрали, которая свяжет страну с Китаем. Согласно заявлению пресс-службы премьер-министра РК, в Абайской области на востоке страны началось строительство железнодорожной линии Бахти-Аягёз протяженностью 272 километра. После завершения строительства железнодорожной ветки, которая свяжет Казахстан с Китаем, количество пограничных ворот между двумя странами увеличится до 3. Все пограничные переходы между Китаем и Казахстаном проходят через Восточный Туркестан. Председатель Объединенного комитета начальников штабов США Чарльз Куинтон Браун-младший в режиме видеоконференции встретился со своим китайским коллегой Лю Цзиньли. Встреча стала первым контактом на высоком уровне между военными двух стран с августа 2022 года, когда военный диалог был прерван из-за визита бывшего спикера Палаты представителей Пелоси на Тайвань. Число погибших в результате израильских ударов 7 октября возросло до 20 057 и 53 320 раненых, сообщило Министерство здравоохранения Газы. Более 20 тысяч палестинцев, в том числе по меньшей мере 8 тысяч детей и 6 200 женщин были убиты, и 53 320 ранены в результате нападений на сектор Газа. Сообщается о тысячах погибших под завалами. Гражданская инфраструктура разрушается в результате ударов по больницам и учебным заведениям, где укрывались люди.